Граждане-сепаратисты, наемники-рашисты, сегодня по многочисленным вашим минометным заявкам, с вашей стороны, для вас выступает группа медведей 95-й отдельной аэромобильной десантной бригады. В нашей программе для вас э, два расчета АГС исполнят украинскую народную песню Асталовиста сепаратиста. Меня зовут Валерий, фамилия Лугинов, позывной Аскольд, офицер 95-й отдельной аэромобильной бригады, зам командира 4-й аэромобильной десантной роты 2-го аэромобильного десантного батальона. Рота «Медведей», как стало теперь известно всей Украине. Рота называется «Медведями», потому что Позывной командир роты «Медведь». Позывной «Аскольд». Ну, я выбрал сам его. Вообще-то был князь Аскольд, который и строил Киев, и защищал Киев, и участвовал в государственном устройстве. Я, конечно, в князья не претендую, но его деятельность служила во благо государству. Поэтому я счел возможным использовать это громкое имя э, и не позорить его Он готов? Да, все... вы знаете э, ситуация в стране была такая э, Расстрел людей на Майдане – это был один из самых, не то что впечатляющих, а, наиболее, а один из наиболее драматичных моментов в, не просто в истории Украины, в человеческих судьбах, жизнях. Смотреть на это было просто ну, невозможно. Мы, честно говоря, мы с женой просто тогда сидели и плакали, потому что вот именно от бессилия, от того, что нельзя им помочь, нельзя их защитить, нельзя уничтожить тех тварей, которые подняли руку на беззащитных людей, просто расстреливали, тупо расстреливали. Так, а они валят? Ну как выходец из совка, я понимал, что Россия на этом никак не успокоится. Я, конечно, не там, провидец какой-то, но я видел четко о том, что э, существует угроза вторжения, отторжения. Э, я не говорю потому, конкретно про Крым, просто ситуация развивалась очень быстро. В какой форме, где именно, не имело никакого значения на самом деле. Потому что Россия просто это агрессивный сосед, от которого надо просто стеной отделяться, вот, и хай они там себе живут, чтобы мы здесь свою жизнь строили. Поэтому, когда появилась возможность мобилизации, ну, э, я получил повестку, пришел так же, как и все остальные, не счел э, необходимым и возможным для себя э, сидеть, укрываться от этого призыва. Понимаете, я офицер по образованию, и один из таких вот посылов, одна из тех мыслей, которая вот мне четко в голове засела, и я ее понимаю ну, не просто почками, а вот именно душой и разумом, в первую очередь сердцем. Офицер, который учился в мирное время, его готовили к одному, к войне, к защите, не к нападению, не к, нападению а к защите но в мирное время. Он получал деньги, какие-то пайки, какие-то льготы. Рано он увольнялся, он уходил на пенсию, потому что пенсионный возраст у военнослужащих офицеров, вы знаете, значительно другой, чем на гражданке. То есть он пользовался всеми благами, всеми льготами, какое предоставляет государство. И вот когда наступает момент, где тебе как офицеру надо применить свои военные и боевые качества, свои знания, остаться в стороне, уйти. Я считаю это трусость в какой-то мере, в какой-то мере даже предательство по отношению даже к тому народу, который тебя кормил и содержал все это время. Поэтому сидеть в стороне я не мог никак. Пришел, призвался, мобилизовался. По распределению попал именно во второй батальон 95-й бригады. Первый день на то... Это слезы женщин, которые провожали нас. Меня провожала жена, она плакала. Я успокаивал, говорил, что все будет хорошо. Рядом плакали другие женщины, которые провожали других ребят. Фактически целый день в автобусе. Мы ехали 800 километров до нашей базы в Славянске. Приехали туда глубокой ночью, распределились, все глаза квадратные. Но потом постепенно вживались в обстановку. Первые дни был ряд конвоев, на которые мы выезжали. Это и на Артемовск, и мы встречали 95-ю бригаду, которая возвращалась с марша. Тот, о котором говорили, что он является классикой марш-броска современных сил. Мы их встречали в полях, все они были пропыленные, грязные, на остатках топлива шли. Вот, мы их встречали на нейтральной территории. Ну, слава богу, обошлось без стольбы, без жертв. Но ну, это был как бы такой первый боевой опыт, если вот так можно сказать. Для меня Донецкий аэропорт это люди в первую очередь и только люди. Донецкий аэропорт это точка на карте это то здание, которое там стоит. Это может быть любое место, где мы упремся в свою землю и будем ее защищать. Но это люди, в первую очередь. Поэтому, почему? Потому что люди крепче бетона. Бетон рушится, здание практически осело. Диспетчерская вышка разрушена до третьего этажа. Крошат этот бетон, а люди стоят. Я просто только отрицал, Понимаете? Слово киборги, ну, оно, конечно, лесно, но мы не киборги. Мы люди обычные, тоже со своими страхами, тоже жить хочется. Но все понимают меру ответственности перед теми, кто пал там, перед теми, кто жив. Не говоря уже о том, что перед государством, перед, даже не перед государством, а перед людьми, потому что вся Украина болеет за, за, за защитников аэропорта. Тут такие на Facebook приходят пожелания, именно добрые, ласковые, храни вас Бог и так далее. Я передаю всегда эти пожелания ребятам, и я все время мысленно вместе с ними, и не только мысленно, я звоню им. Вот уточняю, там, какие ситуации какая ситуация, может быть, какая-то помощь э, будет нужна. Это люди, в первую очередь, которые там закопались и отбивают эти атаки. Это люди, потому что это и те, кто был, и тем, кто там сейчас есть. Ну, я в том числе. В общем так, 79-ка на марш. Сегодня был один из самых тяжелейших дней. Тогда, когда я вчера разговаривал с одним из ребят, с одним из контактов, то он сказал, дай бог, чтобы мы пережили следующий день. Кроме того, ситуация как бы постоянно меняется, и говорить, что это абсолютно утверждающе, это борьба сегодня чаша у весов, у одного, завтра у другого, на текущий момент. Мы сегодня заняли, ребята сегодня заняли второй этаж аэропорта, отбили все-таки. Загасили гранатами и взрывчаткой этих сепаратистов в подвале. Хотя зал все равно остается сепаратистским, мы его не, не, не занимали. Здание постепенно просто стирается с лица земли. Последние четыре дня работало четыре танка. Работали все время по одной точке, для того, чтобы пробить вот этот вот коридор в здание, чтобы расчистить линию обстрела и произвести дистанционное разминирование. Там же все ж в боеприпасах, в минах. А сегодня пошло в атаку 8 танков. По информации, которую я получил из песок, они выходят на связь с ребятами в аэропорту, потому что мои контакты сегодня целый день в бою, и они просто по телефону ничего не отвечают. Он сказал: "Четыре танка было уничтожено, два повреждено, и все они уползли назад". Это была ситуация до обеда, что после, точнее, до 12 часов. Потом было порядка 30-40 минут перерыва, вот, а потом началось все заново. Моя рота участвовала в АТО с 10 с 10 апреля. Вот выполняла задачи. На тот момент уже были потери. У нас погибли, погибли ребята под поселком Октябрьская четыре человека в тот день. Именно с нашей роты мы их хоронили, я их хоронил, видел слезы, горе родных и близких. Это был один из самых, наверное, длинных дней в моей жизни, когда мы хоронили этих ребят. Ну, вы знаете, когда мы первый раз построили роту, я вышел к роте, мы вот только-только знакомились, ну, все же хлопцы, мы еще тогда не знали даже друг друга. Вот, но у нас было четкое понимание, у меня было четкое понимание, того, что ну, у нас нам предстоит война Реальная война и поэтому одна из тех вещей которые я сказал что мы становимся э, не просто коллективом а друзьями близкими что мы сейчас будем заботиться только друг о друге мы будем прикрывать друг на друга мы должны полагаться друг на друга и поэтому у нас чужой боли не существует просто-напросто не должно существовать. И к моей гордости скажу, что моя рота лучше в нашем батальоне. В самый длинный день, это когда мы хоронили ребят, рано утром приехали в, на аэродром военный, ждали, когда прилетит «Черный тюльпан». Он прилетел, мы начали разгружать, перекладывать ребят из гробов, в которых их везли в гробы, которые мы их и хоронили. И приехали ребята, которые участвовали в тот день в, этой, в этом бою, в этой засаде. Среди них был еще и, и, и тот парень, который погиб 6 октября, которого уже я храним тоже, но уже я видел, как он погиб, и я знаю, как он погиб. И, понимаете, это после этого мы выехали когда с аэродрома возле ворот летного поля, там все было запружено машинами, людьми стоял автомайдан, родственники выстроились, мы выехали, за нами потянулся хвост машин, впереди же шли вот именно машины с гробами, а сзади ехал уже наш КАМАЗ с военнослужащими. Я сидел в кузове КАМАЗа, вот за нами потянулись вот эти гражданские машины, чужие люди, которые не знали этих ребят. Но они поехали, они сигналили, вы знаете, мы, мы мужики, но это был тот случай, когда мы не стыдили своих слез, мы плакали. Это было тяжело, и мы ехали через весь город, весь город крестил, плакал, стоял вдоль дороги. Мы приехали на карбутовку, перенесли гробы в зал настоящего горя не может почувствовать, он может почувствовать только близкий родственник и только в том случае, если он любит. Но в тот день я видел для меня большее значение, чем вот эти вот чины, политики, там должности, погоны. Для меня было трехчасовой поток людей, который шел. Три часа они несли цветы, там все было в, цв в цветах. Люди плакали, про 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 просто плакали. Я стоял возле гроба Віталія Кородова, а он в гробу був такой молодой, подтянутый, можна сказати, даже и румяный, но вот такое вот впечатление. что он вот сейчас вот встанет, улыбнется и пойдет. И, да что вы что меня рано, хоро... рано хороните? А ту боль и тот ужас, который он пережил, мне рассказали ребята, когда уже мы вот так вот сидели. Он умирал 10 минут, страшно умирал, потому что было сквоз... сквозное, о... О... осколки попали под броню, пули попали, ой, под бронежилет. Вот. Он его взрывной волной скинуло на землю, и он просто дико кричал от боли вначале, вспоминал жену, ребенка. Вот. Его потом перетащили с дороги из-под обстрела в кювет туда, к раненому еще одному нашему пареньку, вот, где он буквально через минуту там и умер. Это страшно, понимаете. Вот это вот самый тяжелый, наверное, день в моей жизни. Горе здесь, горе там, в поле. Ну, Трудно, это трудно объяснить. Буквально вот товарищ, пять минут назад ты мог с ним смеяться, там с сигареткой обменяться, поулыбаться, пошутить, позубоскалить. А, а тут вот и нет его. И его больше никогда не будет рядом с тобой. 5 октября во время минометного обстрела погиб Артур Силко, наводчик того батера на котором я ехал старшим в колонии на песке. Нас тогда выдвигали. Вот. У меня есть два его снимка последние. Я передал его семье. Кто знал, вот человек идет, и через сутки его не было. Последнее фото. Он сидел в БТРе делает буквально шаг, и в это время взрывается мина, выстрела, который он не слышал. На войне вообще человек очень чуткий э, к такого рода взрывам, выстрелам, э, особенно на удалении. Это, это учится уже с опытом, боевым опытом. Потому что э, я, допустим, тоже вот этого лопуха ловил. получалось, что, Получилось, что из вот этих вот двух лопухов получил два ранения буквально там тоже и 5 и 6 числа и мы тогда вот это не слушали а у артура получилось что он еще это и не мог слышать потому что он сидел в машине в броне он выходит и тут перед ним взрыв осколки попадают под броню противосколочную поражает печень это действительно смертельное ранение он просто за полчаса истекает кровью и вы понимаете для меня это тоже было ну, травма психологическая а у меня сын артур и я получается самый старый э, из батальона мне 47 лет и моложе меня все в том в том числе даже и командир батальона командир роты на 20 лет младше меня он тоже для меня как сын, поэтому я к ним всем говорила бы для меня вы все мои дети. Вот. А тут еще паренек Артур. И для меня его смерть, вот, знаете, в тот момент я был в подвале, то есть мы в бункере прятались, когда начался минометный обстрел. Я слышу, вот эти мины падают, взрываются, а у меня сердце где-то вот так вот не на месте. Я переживаю. Мы туда вот бежим, там, где он лежит, в этом доме, среди вот этих разбросанных вещей. Он лежит на этом полу, весь в крови, без бронежилета уже. Вот. И уже он умер. Вот. Я закрыл ему глаза». Мы его положили, когда на носилки, то уже были холода, и я понимаю, что он пока доедет, то остынет, то мы подвязали ему челюсти, руки сложили, в общем, приготовили к похоронам, как могли в тех условиях, которые были. Вот это вот такие моменты. Сейчас лежу, ну, лежал, точнее, выписался сегодня из института нейрохирургии Романдановского. Вот там сосед-паренек, молоденький солдатик, был призван буквально 1 августа, а 5 сентября уже попал под раздачу вот, в районе Веселой горы, 80-я бригада аэромобильная. Вот он сидел на броне, и он, собственно, чудо его спасло. При попадании РПГ из засады э, Погибло весь экипаж БТР, весь десант, который был, остался единственный живой водитель. Э, кстати говоря, об этом бое никто нигде не писал. Я просил вот этого паренька рассказать на камеру, он категорически отказался, потому что просто боится последствий. Э, и я не говорю о том, что это вопрос спорный, но в тот день, по той информации, что я получил от этого паренька, погибло 54 наших бойца. И об этом в интернете никто нигде никогда не говорил. Более того, не знаю, насколько это правда, хотелось бы узнать все-таки эту правду предателем, который подвел колонну своих войск, свой батальон под раздачу, был замкомандира бригады. Опять-таки, не знаю, насколько это правда, говорят, что найти его до сих пор не могут, что он получил за это деньги. Может быть, это из области слухов, может быть, из области разговоров, досужих. Но, как говорится, без дыма огня не бывает. А фактом остается то, что их несколько раз проводили мимо той засады, того места, где происходила засада. То есть они совершали немотивированные ничем передвижения. Непонятно зачем. Наверное, для того, чтобы сепаратисты успели подготовить засаду. Я верю в то, что все это прекратится, как только моль прихлопнут. Моль, если вы не в курсе, это позывной, КГБшный позывной Путина. Если не прихлопнут его русские сами за то, что он ввергает страну, тогда придется нам уничтожать самих русских, когда они придут и уже идут по нашей земле а то, что они не остановятся и не собираются останавливаться. Я в этом абсолютно полностью уверен. Работает еще один зал градов. Если люди будут бегать и уклоняться от мобилизации и думать, каким образом э, мне отсидеться, ну что ж, он будет куколкой моли. Тогда действительно мы ничего не, не отстоим. А если у нас есть хоть капля национального, то мы все сделаем для того, чтобы уничтожить того, кто пришел на нашу землю.